Продолжаем устранять стук двигателя Chevrolet Cruze. Заменил масло, предварительно промыл 5-минуткой. Так, ну стук никуда не исчез. Сейчас заведу. Стук никуда не делся. Стучит. Сейчас заказал 16 гидрокомпенсаторов, прокладку, дожди когда придут. Будем продолжать дальше процесс устранения стука. Если не помогут гидрокомпенсаторы, будем искать дальше, что за причина. Все, до встречи.